Добрый вечер. Вы продолжаете смотреть телеканал ТНВ. Как обычно, 22:00 с понедельника по среду. С вами программа «Вечерняя игра». Мы ее ведущие Илья Сергеева. Петр Нижинский. Музыкальная игра «Домино». Конечно, играть будем не вдвоем, а с нашим замечательным гостем. И наш замечательный гость сегодня – это руководитель литературно-драматической части театра имени Галяскара Камала, член экспертного совета «Золотой маски» и театральный критик Нияз Игламов. Здравствуйте. Добрый вечер. Прежде я предложу нам чайку. А мы с удовольствием согласимся. Вечерняя встреча за чаем и домино. Спасибо. Коллега. Благодарствую. Ну и, как мы немножко уже за эфиром узнали, вы нечастый игрок в лото-домино, но знаете, что берется по 7 фишек. Ну, теперь вы сказали, я абсолютно уверен. Давайте теперь Что возьмем. цифра 7, я знаю эту цифру. А вы верите вообще в счастливые и несчастливые числа? Нет, в счастливые и несчастливые не верю. Верю в то, что бывают не случайные числа. Угу. То есть вы немножко Что-то фаталист. значимое. Это при чем тут фатум? Это просто бывает такое как-то удивительное стечение цифр. Я вот, например, для меня очень важно, что Шекспир родился и умер в один день, 23 апреля. Что они родились в один год, например, с Сервантесом, да? Пардон, не родились, умерли в один год с Сервантесом. Для меня это важно. Что две такие линии, два таких кита, столпа. А в чем важность? Не знаю, я не могу понять. То есть игра цифр, какая-то нумерология, что ли, тут? Да, есть это, да. Но я не думаю, что какая-то цифра несет счастье, а другая несчастье. Они просто несут некий знак. Потому что цифра, она все равно, за ней что-то стоит. Тогда какая ваша цифра? Не знаю, зависит от ситуации. У меня нет какой-то конкретной цифры. Но то есть вы не просчитываете, да, там, по дате цифру рождения? 4. Вот такие, Я 4. люблю цифру 4 и люблю цифру 13. Ну так 1 плюс 3 снова будет 4. Да. Простейшая нумерология, цифра солнца, кстати. Вот я 4. сейчас об этом не подумал. Вот, а я нумерологией в Вы свое это время увлекался. Нам нужно выяснить, у кого есть, не надо подглядывать, пустышки или двойняшки. То есть либо 0-0, либо 1-1, либо 2-2. И с этого начинается у нас игра. А какая иерархия? Чем меньше число, тем лучше. Так что если не пустышка, то 1-1. Понял. У вас, коллега, Нет. что-нибудь Я наличествует? поэтому как бы так и занял такую пассивную 2-2. позицию. Давайте. Всё, ставьте. Отлично. Хорошее Забивать начало, козла такое надо, да. звонкое начало, А в домино хорошее. только этим и хорошо. Я так жалею, что из казанских дворов ушла вот эта традиция. Мне кажется, просто из казанских дворов ушли казанские столы, где собирались казанские мужчины. И поэтому да. ушло казанское домино. Казанские Может быть, и мужчины. возродим. А вот расскажите, пожалуйста, а как успешный и талантливый ветеринар становится успешным и талантливым театральным критиком? Совершенно случайно. Ну как, случайности же не случайно. Ну, поэтому случайности не случайно. Видимо, что-то гены взыграли или что-то еще в этом духе. У меня отец театральный критик, театровед. То есть вы как продолжатель династии, получается? Да не совсем так. Я просто, знаете, я совершенно учась в аспирантуре по физиологии. Я начал работать над сборником отцовских статей, потому что получил инсульт, заработал инсульт, как бы потерял дееспособность, а было много рукописей, было много неизданных вещей. Я начал над этим работать, и в процессе осуществления редакции литературной я понял, что мне не хватает знаний, меня это заинтересовало. А потом в тот период, вы, наверное, это выразите, но наука в ветеринарном вузе испытывала полную деградацию. Мне не хотелось заниматься, мне не хотелось тратить свою жизнь на то, что никому не нужно, ни копейки денег не выделялось. То есть вы решили, что это годы, да, пустая трата времени? Не то, что пустая, бессмысленная, понимаете, единственное, что во мне есть хорошего, я все время стараюсь делать какие-то осмысленные вещи. Я не хочу отапливать космос, я хочу быть полезным людям, хочу общаться с полезными людьми для меня. То есть какой смысл, делать вещи, которые никому не нужны? На тот момент, не на этот момент. Мне же всегда, мне же вечно не будет там 22-23 года. Поэтому, собственно, мне очень нравилось то, что я тогда делал. У меня была тема, которую до сих пор никто не раскрыл. Я связывал, скажем так, я пытался заниматься математической, статистической обработкой циркуляции, значит, секретов желез внутренней секреции. Это была очень интересная тема, перспективная тема, но, к сожалению, вот не случилось. И я, наверное, не очень сильно на этот счет жалею. Потому что, не случилось то, случилось другое. С самого начала я работал в клинике ветеринарной медицины, потом у меня была даже своя клиника.
Но как-то я это все... Вы животных-то любите по-прежнему? Я животных и тогда не любил, и сейчас не любил. Интересно. Я их уважаю. Вот. Совсем Понимаете, другая постановка любовь вопроса. вещь такая. Любовь, она очень... она прекрасная, конечно, вещь, особенно когда любимый человек выступает в качестве некой музы или муза, если речь о женщинах, да? Если Но музыка. любовь, она все равно она не бывает вечной, она проходящая, скоротечная. Если нет каких-то более важных, как сейчас модно говорить, скреп, а только любовь, то дальше это дело не пойдет. Врачи ветеринарные, которые очень любят животных, они, как правило, Не могут не работать. очень хорошие врачи. Потому что ты в процессе осмотра даже элементарно вынужденно причиняешь этому существу боль для его же пользы. Ну, потому что животному ведь не объяснишь. Я где-то думаю, нас могут понять ветеринарных врачей только педиатры, которые работают с самыми маленькими детьми, там, до 3 лет, до 2 лет, которые тоже им не объяснишь, что вот этот укол, он очень важен, полезен. Потерпи чуть-чуть. Потерпи, подержи ручку, тебе померяем температурку. Не объяснишь. Они кричат. Животные тоже орут, царапаются, кусаются. Такая вот история. Вот. И да, тогда я как бы ощутил, мне это увлекло, мне действительно показалось, что очень много лакун. Потом я параллельно стал читать то, что о татарском театре писали другие люди, и приходил в тихий ужас, как, насколько это все, в общем-то, ну, скажем так, старомодно, насколько это потеряло свою актуальность на уровне методологии, на уровне элементарно литературного изложения. Ведь книжки о театре есть, их, как правило, пишут люди, в общем-то, которые хорошо владеют словом. Когда читаешь скучную книжку, вот я сейчас читаю одну, ну, просто не вынужден читать одну научную книжку, такую монографию по мотивам диссертации о театре. Не захватывает? Сказали. Но мне кажется, просто надо научного руководителя и вот защищенного кандидата. Понимаете, надо, ну, если ты пишешь, постарайся сделать это увлекательным. То есть вам приходится делать над собой усилия сейчас. Зачем эта монография? Нет, да, усилия, когда, значит, очень много воды, где содержательная часть, например, подчинена, ну, скажем так, каким-то общеизвестным вещам, где научная новизна, там все очень так, ну, блекло. У нас вообще, к сожалению, гуманитарная наука, я не могу сказать, что она, пожалуй, кроме истории, находится, ну, история, археология, сопутствующие источниковедение, что они находятся на таком очень высоком уровне. Почему-то, потому что, видимо, ну, я имею в виду татарскую, потому что татарские филологи, не все, к счастью, слава богу, не все, литературоведы, существуют в контексте татарского языка, им не приходится, как правило, расширять свой контекст. А я думаю, что это неправильно, потому что татарская литература и татарский театр уж точно, он интересен во всем мире абсолютно. Я не скажу, что как бы он также может быть интересен, как там Дюсалей, это другие, там коммерческая какая-то составляющая есть. Но везде, куда мы приезжаем, там, Колумбия, Китай, будь то Венгрия, будь то Великобритания, будь то Германия, наш театр интересен именно своей самобытностью. А вот научных работ или научно-популярных, скорее, работ, освещающих его этот путь, его важность, его миссию, его ну, как бы, место на карте театральной мировой, собственном соку, их как говорится. недостаточно. И я то же самое с литературой. Ну, может быть, я не все читаю. По театру я читаю все, что публикуют у нас. А по литературе я, конечно, читаю только то, что мне интересно. А что вам интересно в литературе? По литературе я большой поклонник поэзии татарской. Я считаю, что это тот род литературы, где мы не уступаем никому. Если, скажем, наша драматургия, все равно у нас нет таких образцов, как там Шекспир, Мольер, может быть. Хотя я считаю, что Тинчурин и Исайнбет – это драматурги абсолютно мирового уровня. Просто мы в свое время не смогли их и не могли никого раскрутить, потому что был же железный занавес, когда они творили, тем более один из них подвергался репрессиям, второй был буквально расстрелян. Конечно, не то было время, не та была... А потом же уходит поезд. Если ты вовремя не выстрелил, там, не выступил с какой-то книгой, с каким-то произведением, то потом очень трудно. Редкие случаи, когда возвращаются, например, и становятся достоянием литературы. Вот в русской литературе это иммигранты, в нашей литературе это большая лакуна, это Гаяс Исхаки, которого мы 70 лет не могли ни читать, ни говорить о нем, и ряд других поэтов, писателей. Вот, поэтому я считаю, что все-таки не наша сила не в прозе, может быть, не в драматургии, хотя проза у нас малая, проза очень сильная, нет таких романов мирового уровня, на мой взгляд, опять-таки. За исключением, может быть, нескольких совсем в первой половине 20 века написанных. А стихотворение наша поэзия, она по-прежнему остается очень мощной. Я не думаю, что, вот, например, ну, это абсолютно, как бы, человек, я трехязычный, и поэтому вполне, наверное, ответственно говорю, что поэты уровня, там, я не знаю,
сегодня. Ракаиля Зайдулла, Газинура Мурата, которого вот я, пользуясь случаем, хочу поздравить с недавним присвоением Тукаевской премии заслуженным. Рузяль Мухаммедшин из молодых, Елдас Минулина, старшее поколение наше, Радив Гаташель, там, Гаря Рахим, там, Ренат Харис, что это Равиль Файзулин еще живой, слава богу. Наши живые классики. Это все очень мощная, это мощная поэзия. Умершие недавно там Зульфат, Мадарис Аглямов, Фаиз Зелькарна и ряд других. Это все говорит о том, что у нас есть еще, во-первых, преемственность, во-вторых, есть, ну, как сказать, порох в пороховницах, задор, энергия. Ведь стихотворение очень важно. В стихе очень важна ритмика. И эта ритмика, мне кажется, какой-то энергией, жизненной, гражданской активностью оправдана бывает и, как сказать, обусловлена. Вот, поэтому... Но на самом деле, к сожалению, наши литературоведы, наши театроведы, они не поспевают за литературой и театром. Вот у меня такое создается впечатление. Может быть, ошибочное. Я не знаю, у меня нет проблем. Я выступаю там на конференциях в Баку, я выступаю там, пожалуйста, где-то в Москве, там говорю там, например, на Образцовской конференции о театре кукол, Акият, делаю доклад. Для меня нет этих проблем, границ. Для меня не существует этих границ. Я читал лекции в Колумбии в течение 3 дней там, о татарском театре. Сначала ко мне пришло 3 человека. В течение там, 15 минут, там 8, а на последней лекции у меня уже сидело там почти 30 человек. То есть это же немало в университете имени Габриэля Гарсия Маркеса читать о татарском театре. И вообще об истории немножко. Они же ничего не знают. Для них Казань только одна ассоциация. Как раз Казань тогда разбила на собственном поле на Камп Ноу Барселону. Для них, Казань это Рубин. Все. Никаких других ассоциаций. Они даже не очень хорошо понимают в полушарии, да, где находится вообще Россия. Там, какая Казань. То есть мы немножко, нам здесь кажется, что здесь нас все знают, мы-то действительно такие. И начинают узнавать благодаря каким-то событиям и в культурной жизни, и в спортивной, и в каких-то других, и в экономической жизни. Но, вы понимаете, все равно простой человек, он живет там, для него это, ну, как-то... Знаете, как, например, я же много как эксперт маски ездил по всей России, всю Россию изъездил, во всех крупных городах, более или менее, и очень маленьких. И знаете, например, в Хабаровске там, или в Иркутске, мне кажется, у меня создается такое ощущение, что для них не то что ощущение, не то что географически, для них политически как-то, может быть, экономически важнее, что происходит в Китае, в Японии, там вот в этой Юго-Восточной Азии. Для них Москва, у вас там в России, они говорят. Причем абсолютно это не сепаратистские какие-то. Просто они говорят, у вас там в России. Вот у них там такое представление, потому что все равно Россия делится Уральским хребтом на какие-то 2 части. Европа и не Европа. И вот они, живущие там в Сибири, там, на Дальнем Востоке люди, это абсолютно не несет в себе никакого там угрозы целостности государства. Ну просто это психология людей, которые привыкли жить. Для них пока доедет ревизор из Санкт-Петербурга или из Москвы. Да. Для них тут местное все гораздо важнее. Нам нужно ненадолго прерваться. У нас сейчас будет блок рекламы. А я как раз схожу. По-моему, давай. Ули, кстати, сейчас ход. Оставайтесь с нами. Очень скоро мы вернемся. Да, возвращаемся в нашу вечернюю игру. Я, честно говоря, немножко пропустил, кто положил костяшку. Али должна была положить. Я положила, Да, вот моя сделала костяшка. ход. И мы тут за кадром разговорились о зрителе, о его связи, так как он все-таки потребитель контента. Вы по долгу службы своего зрителя, я думаю, знаете досконально. Какой он зритель Камаловского театра? Вы знаете, все время, когда я, ну, как правило, на мне лежит ответственность презентации нашего театра, вот когда мы куда-то приезжаем или в тех уголках, где мы давно не были. Вот мы недавно с успехом триумфально, я бы сказал, не стесняясь абсолютно в выражениях, завершили наши гастроли в Санкт-Петербурге, где последний раз были, когда этот город еще носил имя Ленина. Понимаете, давненько. 27 лет мы не были, 25 лет не были в Ленинграде, Санкт-Петербурге, и, конечно, нас успела подзабыть публика. И мы, когда приезжали на пресс-конференцию, я тоже сказал то, что говорю всегда. Ни по одному спектаклю нашего театра невозможно составить впечатление в целом о репертуаре. Точно так же ни по одному зрителю нашего зала невозможно составить впечатление о целом. Потому что раз спектакли разные, то и зрители разные. Потому что театр невозможен без зрителя. Это оксюморон, театр, в котором пустые места. Есть, конечно, и у нас постановки, которые пользуются повышенным спросом, есть, которые не так активно посещаются, потому что все-таки люди привыкли... Нормальный человек, он приходит в театр не за экспериментом, не за новизной формой. Он, конечно, приходит увидеть знакомые с детства милые черты. И, в принципе, развлечься и расслабиться. И здесь вот возникает конвенция, потому что у театра
у которого есть миссия, а у нашего театра, несомненно, она есть, он должен будировать, он этого зрителя должен выдергивать из зоны комфорта. Но делать это не так, чтобы он ушел ошеломленным. Что совершенно. это было? Да, а все-таки более или менее последовательно. Поэтому у нас существует целая программа эстетического воспитания зрителя. Она как бы не декларируется, но мы этим занимаемся. То есть нельзя сказать, что мы там уделяем внимание только тому или этому сегменту. Одно время у нас очень много было современных татарских пьес. В другой период времени у нас было очень много татарской классики в последние годы, один за другим. Сейчас, как-то вот... Сейчас мы опять хотим какие-то современные пьесы, потому что классики небольшой перегруз. Но мы постоянно вот работаем в этом направлении. Конечно, иноязычные пьесы, они будут переводные появляться всегда, кто бы что ни говорил. Конечно, они хуже посещаются. Но хуже они посещаются не потому, что они переведены, а потому что, если поставить сейчас Райкуни, там, например, или Камалетти, да, или там какую-то бульварную комедию французскую, английскую или итальянскую, то зритель, мне кажется, татарский будет валом валить, не только татарский, но когда мы берем все-таки переводное произведение, это все-таки какая-то серьезная тема, это какой-то серьезный способ пообщаться с нашим зрителем, которого мы опять-таки уважаем, а не столько любим. В первую очередь уважение. Потому что, мне кажется, вообще в нашей стране немножко не хватает этого. Уважение к самому себе, уважение к другому человеку, чувство собственного достоинства. Тому есть исторические причины, разумеется, но мы же не можем вечно жить в прошлом. Надо думать о будущем, и поэтому я не могу сказать, какой наш зритель. Это и бабушка в платочках, о которых умильно очень много писали в 90-е годы, например. Московские критики приезжали и всегда говорили: ой, Камалский театр, там так приятно, сидят целый ряд там бабушек в платочках. Сейчас этот ряд как-то сильно поредел, переместился, может, в другие театры, больше молодежи стало. Самое главное, что в театре есть молодежь, я имею в виду в зрительном зале, и их много, это все отмечают. Довольно много мужчин, потому что в основном в России 95%, может быть, зрительного зала — это женщины 3 категорий. Девицы на выданье, дамы после развода и женщины, потерявшие супруга. 3 категории. В основном эти женщины ходят в театр. У нас, слава богу, все-таки наблюдается опять-таки, конечно, женщин в разы больше, но все-таки не какие-то там 2-3% мужчин. Мужчины поняли, куда ходить, что ли? Да. За барышнями на Да, баке. поэтому хитрецы. это и хипстеры какие-то татарские. Сейчас совершенно нет. Татарские хипстеры. А что их полно? Какой-нибудь Ильшат Рахимбай там, например. А что, кто он, не хипстер? Не знаю. Понимаете, в чем дело? Раньше, например, я же коренной казанец, причем там не в первом, не во втором поколении. Раньше, в 90-е годы, 80-е годы, когда ты видел на улице, например, человека, ты сразу мог сказать: ага, вот этот парень там или эта девушка приехала из деревни. Сегодня с развитием интернета, телевидения, с развитием рынка потребительских услуг, совершенно отличить человека, не поговорив с ним, то по внешнему виду, где он родился, в деревне, в небольшом городе или в мегаполисе, невозможно. И эти грани абсолютно стираются, и я считаю, что это неплохо, и поэтому сказать вот так вот, вот это сидит какой-то житель, приехал из деревни человек, или это горожанин, или это бабушки те же самые, они сменили вот эти белые платочки в 90-х, 80-х, они сменили на такие продвинутые колфаки, то есть тоже меняются на какие-то шали. Ну, женщина всегда женщина, мусульманская она женщина, не мусульманская, все равно пожилая или молодая, всегда хочет выглядеть хорошо. Это правильно, это мужчина себе позволяет там не следить за собой, вот как я, например. А девушки, женщины в любом возрасте, мне кажется, это как раз-таки даже с детства, вот сразу вот бывает, девочки, маленькие девочки, они уже женщины. Ну, уже видно, кокетки. Что уже кокетки. И это не кокетство даже, это правда, это вот опять-таки, это чувство собственного достоинства женского так проявляется. Я считаю, что это здорово. Вот, поэтому у нас очень разнообразный зритель, очень. И мы все время проводим, ну не все время, а время от времени проводим анкетирование зрителей. Я могу похвалиться, одно из немногих моих достижений. Первое, что я пришел, когда работал в театре, я сказал, надо сделать анкетирование. То есть вы раздаете какие-то анкеты? Да, разумеется, раздаем анкеты, либо сейчас уже интернет-голосование появилось в соцсетях, сейчас, ну, так, другие формы, не обязательно это бумажки. Тем не менее, мы постоянно заняты поиском обратной связи. Нам все время важно узнать, что о нас думают не журналисты, не только журналисты, общественные деятели, там, театральные критики, которые выступают в печати там, или на телевидении по поводу наших спектаклей. Что думает простой зритель? В конце концов, мы существуем для них, в первую очередь. Логично. И эта обратная связь, механизм обратной связи, они только начинают вообще в нашей стране формироваться. Потому что долгое время у нас как бы, мы еще как бы заложены, даже вот мое поколение, там люди, там, кому сейчас там
ну, в общем, чье детство, там, юность пришлось на советское время, кто там был пионером, комсомольцем, все равно у нас уже сидит определенного рода вирус. Не во всех, конечно, но просто ну, во многих. А люди более старшие, они, конечно, в них этот вирус дал гораздо большие плоды. Мы до сих пор заложники определенных парадигм, то есть, например, тех же самых коммуникаций между зрителям и залом, и сценой, которые были заложены в Советском Союзе. И, например, там театр — проводник высоких идей, театр — храм, театр там то все, театр — это кафедра. Да, в том числе, но не обязательно только это. Например, именно вот это неправильное понимание своего То есть, ну, «я». разделение, да, происходило? Не Зрителей происходило, и вот театра. именно, не происходило. Театр все время выступал в роли некого мессии, Учитель такой. некого учителя, ментора, который учил народ, как жить. И не всем это нравилось. И наоборот, те лучшие художники, лучшие режиссеры, лучшие коллективы лидеров в советское время, наоборот, уходили от этого. И давали, как сказать, ставили вопрос. Дело театра — ставить вопрос, а не отвечать на вопросы. Все-таки учитель должен уметь отвечать на вопросы. Театр учителем жизни не является. Мой друг и один из лучших российских драматургов Юрий Клавдев, который недавно, вот буквально сегодня утром улетел, вел у нас семинар по драматургии для молодых авторов, написал какие-то гениальные вещи в своей пьесе «Победоносец», которая происходит, действие которое происходит в Риме в начале, значит, нашей эры. И там слова прекрасные. Мы на вас сверху смотрим, и все никак понять не можем. Какая часть фразы «не убий» вам до сих пор непонятна. То есть, если бы религия, если бы наука, если бы образование, если бы театр, искусство, любое другое могли как-то, не знаю, сделать так, чтобы люди пили только кипяченую воду, были образцовыми семьянинами и, значит, делали только правильные поступки, наверное, мы бы жили где-то в коммунистическом обществе. К сожалению, возможности искусства, они сильно ограничены. Но если его не будет, если не будет искусства, если не будет культуры, то не будет вообще ничего. В этой связи для меня очень памятны и важны слова там Черчилля, который, когда ему во время войны Второй мировой принесли бюджет, где сокращенная статья расходов на культуру, он сказал: так, а почему сократили? Ну как же, мы воюем, нам нужны танки, там, пули, снаряды, там, каски. Я говорю, как, ну если мы будем сокращать, тогда нам нечего. За что мы тогда воюем? Что мы тогда защищаем? Не хочется прерывать на такой интересной мысли, но вынуждены прерывать на такой интересной мысли. Да, на такую интересную штуку, как реклама. Так. Да, конечно. Стратег и тактик. Так, То есть подожди. я еще, получается, беру, да? если? Да. Да, если у тебя нет, пока то нет. ты забираешь. А потом пропуск хода, насколько я понимаю. Пропуск хода? Ну, я забираю сейчас. все тогда. Да, все, я забрал. Ну, тогда получается, что у меня кончились. Да и у меня. Вот меня так оно. остались. Я предлагаю продолжить партию. И, Да, я пока- кстати, пока мы тут раскладываем Начать новую, фишки, я так да, понимаю. предлагаем начать новую партию. И у нас есть отрывок из одного очень любопытного спектакля Камаловского театра. Давайте-ка мы его все вместе посмотрим. Давненько не смотрел спектакли Камаловского давненько. театра. Давненько не брал я в руки шахматы. Efendim, siz Charlotte bilen işliysiniz bunda. Belki siz amana muhabbet edin anlatın. Onun bu senin benim kadını bulası gireydi. Lakin yine sizinle bile güvenleştim gittim. Efendim, sizden Mecnun o kadar zekiye. Sizden bile sileşkenge katı vakile. Beni yüzüne eğlendirmek işi bu da. Niçin dualar? Charlotte. Onun bile sileşlenmek ne yok. Ne istediyse toşkan bit ha. Nerede bu? Materina. Yaşatır mağazanı bile. Hanım, kirliğin barbacı yanmaz. Tabii. Yok, yok. Ol bir nidam ulan mı? Min şunu kadar dileriydim. Oğlan fırmak zaman. Ula kuldan şaşkan. Min oyulayım. Niçin şulayla bir şaşırdım? Kolumda kesip ve kasaşan bile var ayılan. Bir bekle de eteşek. Min Vallahi bir bekle bir yüzüne eğlenirge bir aktar bir de eteşek. Это была премьера спектакля «Дон Жуан», и мы ее показали как раз к тому, что когда-то Не в одном из случайно. интервью, да, абсолютно не случайно, вы сказали, что русский драмтеатр – это театр для интеллигенции, а наш Камаловский – это больше для народа. Я и так вот не мог сказать.
Не было такого? Нет, абсолютно, потому что это противоречит моей жизненной философии, позиции. Не Нет, удалось нам приписать вам. Ну, вообще, я бы не стал так делить. Я еще раз говорю, потому что в идеале каждый театр, он должен максимально захватить наибольшее количество зрителя, наибольшее количество зрительских страт, сегментов зрительских, полувозрастных, социальных, культурных групп. Если он этим не занимается, если он не занимается нормальной маркетинговой политикой театр, то он, как правило, ну, как бы превращается просто в завод по производству никому не нужного товара. А у театра есть какой-то вот именно маркетинговый план по тому, как нашего людей театра? привлечь? Ну, возможно, у вашего или в принципе. Ну, я могу говорить о нашем театре, да и о тех театрах, которые как бы на чей опыт, на чей пример мы в каком-то смысле ориентируемся. А они, разумеется, ориентируются на западный опыт, потому что у нас же долгое время не было проблем с финансированием, например, в советское время. Как угодно можно было ругать советскую власть. Ну да, посещаемся. Надо, так нагнали курсантов из 2 училища было у нас, студентов. То есть, а сейчас же такого нет. А сейчас как? А сейчас нормально, сейчас театры, наоборот, мне кажется, стали выдавать более качественно. Те театры, которые, ну вот я не знаю, в нашем театре у нас, конечно, много недругов, у нас очень много завистников, очень много людей, которым не нравится тот путь, которым идет Камаловский театр. Козни строят. Не то, что козни, понимаете, ну пытаются вбросы всякие делать, говорят, что там ориентируясь на некоторые спектакли, говорят, что там зрителей нет, но за последние там 5-6 лет у нас очень сильно выросли продажи. Мы первыми в городе стали использовать интернет-продажи. Сейчас почти 20% всех билетов реализуются через интернет. То есть это наш директор, вот нынешний, еще будучи замдиректором, проводил это все. У нас классный сайт, информативный, удобный, новый. У нас как бы проходит ребрендинговая сейчас ситуация. Понимаете, тоже мы же ориентируемся на зрителя, мы же смотрим элементарно, сколько наушников даже ежевечерне у нас расходится. И мы понимаем, что к нам ходят люди. Мы не знаем, кто их, мы не делаем этот опрос. Это не очень правильно, не очень корректно. Мы не спрашиваем, кто вы, ребята, русские, или вы просто обрусевшие татары, которых все больше в городе становится. Но так или иначе, даже если это обрусевшие татары, значит, им хочется вернуться к своим корням, к своему языку, к своей культуре. Если это русские, значит, ну, русскоязычные, представители других народов, значит, им интересна татарская культура, они хотят элементарно, нормально для того, чтобы жить в сообществе, они хотят увидеть на примере каких-то образцов культуры, психологию, менталитет понять татарского народа. Это же здорово. Но мы ориентируемся и на них тоже. Мы сейчас, как бы, понимаете, был период, когда в 90-е годы очень тяжело. Театр вынужден был выживать, когда да, автобусами привозили из деревень зрителей. Было, ну, и такой, знаете, наш театр приобрел, особенно в русскоязычной шовинистической среде Казани, она такая достаточно имеет место быть, обрел такой ореол колхозно-совхозного театра. Но это глубоко несправедливо, на самом деле, глубоко несправедливая точка зрения, потому что наш театр для всех. Кто-то в нем, кто-то идет рафинированный, там, я не знаю, продвинутый театрал, интеллигент, идет, например, на «Однажды летним днем» в малый зал, или на Ричарда Третьего, там, или на Дон Жуан. Кто-то идет на что-то, а есть вещи, которые объединяют весь народ. Например, «Голубая шаль», там такие вещи, как «Голубая шаль», «Банкрот», которые, когда просто на ура люди визжали, я никогда не видел, что в Казани так «Банкрот» шел, как он шел в Санкт-Петербурге, причем там было очень много приглашенных людей, театроведов, театральных критиков, режиссеров, журналистов местных, питерских, не татар. И просто бывший ректор, вот академии, где я учился, Лев Геннадьевич, он просто меня с Мунстрем, да, он как, ну, очень смеялся. То есть было видно, как он это активно сопереживает тому, что происходит. И, значит, это важно, значит, это та часть искусства, которая все-таки не потеряла своего интернационального значения. Это здорово, мы пытаемся развиваться во всех направлениях. Понимаете, мы как бы вот сегодня ни один русский театр на себя не возьмет смелости заявить, что вот мы действительно олицетворение, некий эталон русского театра. Все-таки мы пока про себя можем так сказать. Я не хочу, чтобы коллеги из других татарских театров как-то это восприняли на свой счет отрицательно. Это просто другая миссия, другая функция, другое самочувствие, другая философия искусства, на другом уровне проходящая. И это не благодаря нам, благодаря тому, что преемственность в нашем театре, она сохранялась с самого начала 20 века, передавалась из поколения в поколение, до сих пор передается. Я же вижу, как это в нашем театре происходит, как это происходит в других театрах. Я вижу, как у нас пожилые актеры, возрастные актеры пестуют молодежь,
как среднее поколение, как у нас все более или менее равномерно заняты артисты в труппе. Поэтому эти вещи, они, конечно, есть. А сегодня, конечно, Юрий Мефодьевич Соломин говорит, мы главный русский театр, самый старейший, там, и так далее, малый театр. Но это, конечно же, смешно, потому что основные завоевания сегодняшнего русского театра, они на других территориях происходят художественные. Это, конечно, если говорить о более или менее классическом, психологическом русском театре, то это, конечно, Додин, Женовач, Каменькович, скажем, Марчелли в Ярославле, да, а Цхирава в Омске и вообще сам театр из Омска, омская драма. Если говорить о более таком экспериментальных жанрах, то, конечно, это Богомолов, Серебренников, это Волкострелов, тот же, ну, ряд других режиссеров. А, скажем, малый театр действительно, он сохранил, там прекрасный язык зато, там прекрасный сценический язык, такого русского языка редко где встретишь. Конечно, Додинский театр, он тоже в этом отношении очень сильный, благодаря, возможно, Валерию Галендееву, который является, по-моему, художественным руководителем и одним из основателей школы сценической речи, такой действительно не классической, там очень мощно за этим следят. Вот, но мы пока можем про себя сказать, и, конечно, у нас другие, мы не можем стать там театром для кого-то, просто только для народа. Что значит, когда говорят народ, я пугаюсь. Когда говорят, я вообще пугаюсь слов там все, никто, никогда, должны, народ. Что такое народ? Нас татар 7,5 миллионов. Как минимум 6 миллионов татар, просто по статистике, 5 миллионов, никогда не были в театре, вообще ни в каком. Просто, понимаете, в театр ходят, по-разному. В советское время чуть больше было, потому что была определенная социальная такая миссия у театра. Сейчас, конечно, в западных странах тоже по-разному. В Финляндии до 80% взрослого населения посещает театр. Потому что, причем это за 10 лет они сделали, за 15 лет. А специальная политика в сфере культуры. Поэтому мы тоже должны к этому стремиться, потому что театр, в общем-то, всегда, какой бы он ни был, какие бы формы ни принимал, даже буржуазный, там, бульварный театр, коммерчески ориентированный, театр интеллектуальный, театр для народа, как вы говорите, театр музыкальный, театр пластический, театр драматический, театр кукол. Все театры, все виды театра, все формы театра, они развивают эмоциональный мир человека. А следовательно, понимаете, человек с развитым эмоциональным миром, он начинает чувствовать боль другого человека, переживать за другого человека. У него, понимаете, он иного человека начинает воспринимать все-таки как своего, там, если не друга, но какого-то соседа, с кем он должен выстраивать отношения, должен выстраивать конвенции, соблюдать некий общественный договор. А люди, которые в театр не ходят, то общество, та цивилизация, которая в театр не ходит вообще, она, мне кажется, обречена на вымирание, она обречена на радикализацию идей. Потому что, обратите внимание, где сейчас наиболее радикальная, я сейчас не хочу пальцем никуда по карте показывать, но обратите внимание, везде в этих цивилизациях, где как бы нет театра, не существует театра, там существуют другие вещи. Религиозные войны, фанатизм религиозный. То есть замещение это находится. Замещение находится, и вот такое именно. Потому что театр учит одной вещи, самое главное. Любой театр учит одной вещи. Самые главные вещи он учит любой. Татарский, русский, вьетнамский, иранский театр учит одной простой вещи. Тому, что на свете есть другой человек, на свете живут разные люди, потому что в основе театрального действия любого все равно лежит конфликт, драматургический конфликт. Это не бытовой конфликт, но это столкновение разнонаправленных воль. И у каждого человека есть свои желания. Иногда люди, не желая друг другу зла, причиняют боль. И театр, в общем-то, в идеале каждый, но, по крайней мере, хоть какой-то, он учит зрителя тому, что как-то терпеливее относиться к соседу, с пониманием относиться. Разные бывают жизненные ситуации, элементарно на уровне сюжетики. Понимаете, это я так рассказываю, потому что занимаюсь этим профессионально, я занимаюсь этим глубоко. Профессионально. Скажем, простой зритель, он не то что простой, я слово «простой» вообще ненавижу. Если человек в театр пришел, он уже не простой, он уже попал в число элиты. Он уже элитарен сам по себе, раз он пришел в театр. Или пришел человек на выставку, на концерт симфонической музыки, или там на какой-то действительно на перформанс интересный, на какую-то акцию современного искусства или на пластический спектакль. Он уже выбился из массы, понимаете? Он уже сделал шаг к элитаризации. Ищет, значит. И я всегда во всех интервью, я как бы все равно, раз уж у меня берут интервью, раз меня приглашают в телевизор и в радио, я всегда как бы говорю... Привожу слова Джона Фаулза из его такого философского романа «Эссе Аристос».
о том, что граница между немногими и массой пролегает не в обществе, а в душе каждого человека. То есть, понимаете, делить мир на хороших и плохих, на правильных, неправильных. А кто ты такой? Потому что рано или поздно вот это вот деление мира на хороших и плохих приведет к какой-нибудь бойне, приведет к Холокосту. Деление мира на чужих и своих – это очень опасно. При этом нужно все время ходить по тонкой грани, особенно нам, как бы, национальным деятелям культуры, потому что сливаться со всем миром, уважая весь мир и принимая весь мир, не хочется с ним сливаться. Хочется сохранить свою самобытность, инаковость. И этому тоже учит театр, потому что, понимаете, театр – искусство глубоко национальное. Например, все-таки зрительные образы, например, картины или скульптуры, они понятнее большему количеству людей. Не нужно знать язык, не нужно принадлежать к определенной культуре, к определенному менталитету, например, чтобы смотреть, например, изобразительное искусство. Мне кажется, так. Хотя, конечно, есть национальная школа, что-то, но вы вот так бегло, не зная истории вопроса, посмотрев, например, на, я не знаю, не сможете так легко определить, к какой национальной культуре относится Писсаро, а какой там Левитан. Мы вот сейчас вынуждены прерваться ненадолго. Реклама на ТНВ. Мы вернемся. Мы тут решили начать новую партийку. А кому-то сейчас... Игра так игра, как, все нормально. Так, Ладно, Петр пока думает. Вот сейчас вы много и очень чувствуется с любовью говорили про театр, но у нас есть небольшой сюжет. Это само собой. Вы, мне кажется, без уважения вообще ничего не делаете. Но сейчас у нас есть сюжет о том... Без уважения. Логично. Это было бы сложно делать с уважением. Так вот, к чему я веду? Сюжет у нас есть о том, как, можно сказать, театр говорит о вас. Давайте глянем. Давайте. Истинная цель театральных критиков, на мой взгляд, я сам не театральный критик, докопаться до истинной сути вещей. Ни в коем случае ни один критик не должен ни ругать, ни хвалить, а делать разбор спектакля. Понять, если как-то глобально думать, понять смысл, если не жизни, но хотя бы смысл спектакля. Я считаю, что в Татарстане очень мало хороших критиков. Не считая Нияза, конечно. Безусловно, это один из самых строгих, мне кажется, театральных критиков. Так и должно быть. Я бы сказал, больше не строгость слова употребил, а принципиальность. Я вообще считаю, что Нияз очень мягкий человек, но строгость... он больше играет строгого такого. Я думаю, ни один человек на 100% на критику не согласится. Я надеюсь, что они прислушиваются к его мнению и работают над собой. Изначально у меня был один образ, и у меня хорошо все получалось. А потом художник показал костюмы, мы начали репетировать в этих костюмах, и у меня все исчезло, все куда-то пропало. И буквально за 2 дня до спектакля Нияз пришел, посмотрел, сказал режиссеру, говорит, поменяйте костюм, он не подходит под ее внутренний мир. И мне поменяли костюм, у меня все как бы возобновилось, и роль получилась, я считаю. Вот, он мне помог, да, точно. И не рассказывать там каких-то интриг, да, спектакля, а просто анализируя его. И прочитав этот анализ, я делаю выводы, сходить мне на спектакль или не сходить. Вряд ли, наверное, у нашего зрителя вкус совпадет со вкусом Нияза Игламова. Однозначно можно, то есть как и любого автора произведения искусства, по этому произведению можно сделать какие-то выводы о самом авторе. И он же рецензирует спектакль, то есть других героев пьес, произведений, а не себя. Он не боится как-то выразиться даже, это самое, не боится выйти на сцену. Возможно, все его рецензии немножко о нем самом, но тут надо глубоко копать. Однажды на премию Тантана он вышел в такой шляпе кубинской и с сигарой прямо на сцену. Но у нас это круто, да, мне нравится. Было такое? Да, было. Мы из Колумбии вернулись. Это была колумбийская сигара. Да, было.
вышел просто в образе таком, в кожаном пиджаке, в кожаной шляпе, и сомбреро, и с сигарой. Ну как, правду коллеги сказали? Да, наверное, правда. Ну, а что такое правда? Правды нет. Правда это, ведь, понимаете, правда факты и правда истина – это разные вещи. Мне кажется, они, ну, спасибо им, что я всех узнал. Маска не помогает нам. Здесь надо, конечно, менять голос или в какой-то ящик сажать. А мы или, сделали намеренно, чтобы вы понятно. узнали Ну, я своих узнал, коллег. конечно, всех. Так какой вы на самом деле строгий, Ну, сердитый, что значит добрый? строгий? Понимаете, театр, вообще, что такое театр? Вот для меня театр, например, во-первых, это искусство коммуникации. Человек, вот я начал говорить в предыдущем блоке о том, что театр учит человека, эмоционально развивая, учит его относиться к другому человеку как к личности, в другом человеке видеть личность, и в отличном от других людей, в инаковом человеке видеть близкого себе. А с другой стороны, театр это же еще мощнейший гносеологический аппарат, способ познания мира. И я, на самом деле, познаю мир из самого себя посредством написания рецензий, анализа. Ну, как правило, я рецензии не очень часто пишу, все-таки здесь конфликт интересов, могут многие упрекнуть, хотя мне наплевать. Я, на самом деле, ну, как бы, вот ты написал плохую рецензию, потому что, как бы, чтобы ваш театр там, же такая конкуренция. На самом деле, я считаю, что между театрами, во всяком случае, Казани конкуренции не существует в принципе. Есть понятие соконкуренции, напротив. То есть, чем лучше, грубо говоря, театральная продукция в нашем театре, тем больше люди ходят в театр «Кукол Акият» и наоборот. Чем лучше художественное, как художественное явление, там, русский тюз, тем он тянет за собой татарский тюз и наоборот. Это все взаимосвязано, потому что к нам приходит примерно один и тот же зритель. Все это в раке. Мы проводили несколько раз анкетирование серьезное, большое количество людей. В наш театр ходит, только в наш театр 16% нашего зрителя. Все. Остальные ходят в 2 и более театров. То есть нам уже не все равно. Не может быть все равно, что происходит на других площадках города. И даже страны, потому что мы в более широкий контекст, я считаю, вписаны. Поэтому это все разговор от лукавого. Конкуренция – это люди, когда не могут смириться. Хотя, конечно, бываю резок, я бываю достаточно жесток в оценках, саркастичен, я надеюсь, высмеивать люблю. Есть такое. Почему? Потому что надо, чтобы меня читали. Я не хочу, чтобы как та девочка, которая там пишет про татарский театр, чтобы человек, который, ну, как бы по долгу службы не должен это читать, чтобы он закрыл на 3-й странице меня. Ну, вот вы в начале нашей беседы рассказывали. Да. Который вы читаете. Нет, понимаете, есть формат издания. Я пишу, чтобы было интересно читать. Сквозь всякие шутки, прибаутки я пытаюсь... Остросюжетный тоже Многоходовый, по крайней мере. Да, как и все мы, я пытаюсь не то чтобы манипулировать мнением, я пытаюсь... У меня манипуляция одна. Моя цель привести зрителя в театр потенциального, в любой театр причем, не только в наш. Я еще раз говорю, простите, Ильфир Ильшадович, но... Приход, чем больше вообще театрального зрителя в любом театре, в опере и балете, в кукольном, вроде бы разные, да, в нашем, в русском академическом или в ТЮЗе, тем больше всем, тем лучше всем. Мы сообщающий сосуд. Нет никакой конкуренции. Это бред, это даже в Москве его нет. Все равно одна и та же публика ходит туда или сюда. Но там все-таки больше, там, скажем, предложения. Есть какие-то театры, в которые, ну, то есть, которые монотеатры, в которые ходят люди только вот в этот театр, а не в какие-то другие. Какой вот, а в целом... вне театра? Да, сейчас, секунду. Вот я завершу мысль такой. Поэтому я стараюсь быть объективным. Как любой человек, совершаю ошибки. Какие-то... Я за что сам вот иногда радуюсь. Вот смотрю прошлогоднюю там рецензию. Вот здесь коряво предложение. Вот здесь вот по-другому бы написал. Здесь есть несколько текстов, которыми я немножечко профессионально горжусь. Вот сейчас у меня большая работа вышла о татарском театре и исламе в Петербургском театральном журнале. Это такое, ну, скорее научное исследование, не критика. Вот. Есть еще там пару-тройку работ, за которые мне не стыдно. А остальные, я смотрю то, что я писал 10 лет назад, мне просто волосы, если бы они были, вставали бы дыбом на голове. Вы настолько самокритичен? Абсолютно, конечно. Я, конечно, самокритичен. Я этого не показываю, потому что жизнь борьба. Я это стараюсь не показывать, но всегда для меня это, конечно, прежде всего, я еще раз говорю, я не переоцениваю нашу профессию. Она, вот вообще наш учитель большой, великий, и создатель такой профессии, как завлит, в российском понимании слова, Павел Марков, он когда-то сказал, значит, несмотря на то, что мы профессия зависимая от театра, не будет театра, не будет нас, а театр без нас проживет. Ведь жил же там 2500 лет. Наша профессия же молодая. Тем не менее, понимаете, он сказал, да, конечно,
как один из режиссеров ему сказал, ну что, вы же вот критики, вы же все равно зависимые, вы вот, нас не будет, и вас... Да, ну даже если театр умрет, мы еще пару-тройку столетий будем рассуждать, от чего, от каких причин он умер. Понимаете? Поэтому тут есть какое-то преимущество определенное. Но на самом деле, еще раз, для меня это все равно попытка открыть какие-то вопросы себя самого, бытия. И театр — это просто проводник, и изучая его, я изучаю себя, в том числе и мир. И я думаю, что, наверное, какую-то пользу я приношу. У меня нет переоценки своего вклада там, в мировую гармонию. И я просто, мне кажется, что я все-таки делаю какое-то дело, которое не бессмысленно. Вот и все. А там критично, самокритично. Какие-то тексты, понимаете, еще же все время тайминги, сроки. Когда ты пишешь в интернет-издании, ты должен прям по пятам писать. Что-то там проглатывается, что-то не проглатывается. Когда ты пишешь в издании, которое выходит раз в 3 месяца, если у тебя есть возможность качественно проработать, прочесать текст и так далее, и так далее. То есть все это так. А у вас не бывает моментов, когда вы устаете от театра? От плохого театра устаю, да. А от хорошего? От Вы хорошего устаете? нет, только сил набираешь. Понимаете, я же много работаю по фестивалям, как критик, выступаю там в жанре устных рецензий, то есть обсуждение на труппе, разговоры с режиссером, там, с создателем спектакля. И, пишу, конечно, тоже об этом, но в основном как устный критик, устный жанр есть такой. Я понимаю, что когда бывает фестиваль, не случился, да, например, ты смотришь один за другим серые, безликие работы, или которые тебя вампируют, из тебя силы, а потом вдруг смотришь какой-то спектакль совершенно чудесный, и он искупает все тревоги и волнения предыдущих дней, он искупает всю эту усталость, и наделяет тебя энергией. Я помню, понимаете, чем больше смотришь, чем больше ездишь, тем строже вкус, тем жестче отбор. Для себя, как для событий. Вот когда я посмотрел, например, во-первых, я очень горжусь тем, что работаю, например, не то, что я горжусь, я вообще не люблю гордиться, ни собой, ни чем-то, это все неправильно. Но я просто был очень счастлив увидеть тот вариант спектакля, конечно, который Фарид сделал, вот вы показали отрывок из него «Дон Жуан». Я считаю, что это очень важно не только для нашей республики, для нашего города, это для России очень важный спектакль, потому что очень пойман герой современности, по-моему. Посредством классического, конечно, произведения создан портрет дезориентированного человека. То есть, мне кажется, это очень тонкий спектакль. И вот это такое последнее серьезное для меня театральное событие. Конечно, мне очень понравился спектакль Тимофея Кулябина «Три сестры», который я видел в сентябре на фестивале «Реальный театр» в Екатеринбурге. Додин всегда неожиданен. Я еще не видел его последнюю премьеру «Гамлет», но «Вишневый сад» на меня произвел просто очень мощное впечатление. Когда, казалось бы, в затертом до дыр уже произведении отыскать новые смыслы и новые формы, это практически невозможно. И вот он все переворачивает твои традиционные впечатления об образах, о героях, о конфликте и сделает что-то новое. Конечно, он мастер. Мне очень нравится то, что делает Андрей Могучий с театром, Большим драматическим театром Товстоногова и так далее. То есть вот какие-то такие события, они искупают твою жизнь в принципе всецело. Если ты еще за это деньги получаешь, то ты просто счастливый человек. Деньги маленькие, но... Вас можно слушать бесконечно. Настолько вы интересно рассказываете, настолько это все глубоко и естественно в тот же момент. Всегда хочется слушать. Но программа наша не бесконечна, к сожалению. Хочется сказать вам огромное спасибо, что вы посетили нашу передачу, поделились своими знаниями, поделились своими эмоциями. Спасибо за вашу любовь и уважение к театру. Вот, да. Нашим Спасибо телезрителям вам. хочется пожелать... Ходите чаще в театр, действительно. А мы списочек вот себе уже составили. Да. Ну, а мы, конечно же, увидимся с вами с понедельника по среду, напомню, ровно в 22:00 на телеканале ТНВ. Это была программа «Вечерняя игра». Всем всего доброго. До свидания.